Когда я получу первый доход? Согласно плану реализации проекта, необходимо привлечь 40 миллионов долларов США за 3 года. Старт начала финансирования компании Sovelmash состоялся в начале июня 2017. Таким образом, первая прибыль ожидается в 2021 году. При этом реальная динамика привлечения инвестиций такова, что инвестиции могут быть привлечены и за 2 года, и, соответственно, первая прибыль может быть получена уже в 2020 году.